Стиральная машина Вико. Не работает мотор. Поставил на отжим. Крутит только насос. И все. Появилась ошибка E3. Похоже, что проблема со сливом. Патрубок на датчике давления не забитый. Сейчас проверим датчик давления. Так, вот он датчик. Вот эти два контакта оказались замкнутые. Вот эти два. Вот на этом разъеме. Сейчас они нормальные, не замкнутые. Я думаю, проблема была именно в них. То есть вот эти все контакты должны быть разомкнутые. Вот. Все разомкнутые. Вот, чем я его не разбирал, но немножко постукал, и контакты разомкнулись. То есть по-нормальному этот датчик нужно менять. Поставил датчик, проверяю еще раз. Отжим. Ну что, мотор заработал. Так что датчик под замену. И машинка будет работать.